Так, раз, два, три, 800 тысяч. Песни из разряда «Верни мне мой 2007». Да-да-да-да. Можно чуть голос потише в монитор? То буду кричать и испугаюсь. Пожалуйста, попросите. Да, чуть обратно, чуть-чуть обратно. Еще. Все, идеально стороны. Пока. Идеально. Смело кожи бледные. Тебе мир в догадках, ярый, страшный ветер, птицы моя звезда, ты тоже нужен. Слепаются глаза, его жмутся тени, размышляя тормозами, мы снем в одной постели. Девочка, мальчик, дальше делай что дальше. Бесполезная любовь, бесконечный стук шагов. Спросит кто-нибудь, как дела, может, даже спросит, но у тебя, знаешь, да грустно, война слишком пусто. Я убью тебя, прости меня, что я хочешь быть счастливой. Стоило ее, и в окне просто ее смех. Слепаются глаза, и в угол жмутся тени, и поздно же, тормоза нас не найдут в одной постели. Девочка, мальчик, дальше делать что дальше. Бесконечный стук шагов, бесполезный стук шагов. Слепаются глаза, его жмутся тени, и поздно жадно тормоза нас не найдут в одной постели. Мальчик, девочка, мальчик, дальше делай что дальше. Бесконечный стук шагов. Stop.
25. Мы их повесили. Это к звукачам. Звукач! Отвлекись от дочери, говорят, голос надо в зал чуть-чуть прибавить. В мониторе идеально. Нет, в зале не идеально, не слышно. Прибавил. Для этого и нужны звукачи, чтобы методично ответить. Леонид, стоит полагать, первую песню запустили. А что это? Майтай. Майтай! Джекс мне какой-то готовил. Кисленький какой апельсиновый сок. Он просто мне наливал полную алкоголя, разбавлял чуть-чуть. Раз, два. Значит, эта композиция будет авторство Егора Летова из альбома 90-го года, еще из СССР. «Прыг-скок» альбом называется, и песня называется «Иваново детство». Кто-то в начале своего мероприятия